3, 2, 1, поехали. Киев Батл, Хробаков Никита, аматоры, первый этап. Согласен. Стандартная штанга 20 килограмм. Пятнашка длины. «60 сантиметров коробочка. Есть. Есть. По 5 повторений? Нет, носки. По 5 повторений, 4 подхода. Если ты умеренно напрямую там повторений, там синглы долго. Первые 5. То есть, если чувствуешь, когда хорошо, то последнее можно очень долго. Но после того, как будете долго. Готов? 3, 2, 1, поехали. Раз. 2, 3, 4, 5. Мне как всегда рассказывают, 3-5 секунд долго, и сразу вперед. Раз, 2, 3, 4, 10. Аккуратнее, стрелку не кидать. Выпрямился, выпрямился. Это раз. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Легко, не спеши, не спеши. По разочку сбрасываешь. Аккуратнее. Задача просто взять. Это не делай путь, я не пью воду. Хорошо. 2. Видим ускоряйся, смотри, а у вас, ребята, осталось 10 минут. Хорошо, где колени зажмись. И представляй на ваши пальцы. Ниже, Андрюх. 9. Хорошо, Никит, дыши. Есть. Молодец. То же самое, не больше, чем по 4-5 раз. Раз, 2, 3, 4, 5. Хорошо, Никит, не ускоряйся, просто держишь темп. Хорошо, Никит, молодец. Не спеши. Не спеши. Задача просто сделать какое-то число получить в конце.
пошла. Вот должны примерно такой же объем перелопатить еще. Хорошо, сюда. 9. 10. 11. Хорошо, Никит, хорошо. 12. 13. Хорошо, Никит. Не спеши. По разочку. Тихонечко. Хорошо, очень хороший темп. Очень хороший темп. Смотри, я не резаю. Значит, делать просто сделать. Очень Раз. хорошо. 2. 3. Женя, чуть-чуть быстрее. 4. 6,5 минут, ребятки, у вас осталось. Давай, работаем. 7. Хорошо. 8. Хорошо, давай. Пацан, мощнее. Вот, молодец. Вот, молодец. Хорошо, Никита, очень хороший темп.
Вот выложились на 100%, последние 2 минуты, работаем.